Поздравляю вас с победоносным завершением Великой Отечественной войны. Это, Это встреча тех, кто шел с войны. Наши сыны, наши старшие братья. Они пришли с войны с победой и мы встречали их. Это самое Спасибо за то, что они боролись, ну, многие из них теряли жизнь за то, чтобы мы сейчас жили вообще. Вот. И вот мы нарисовали такой вот плакат «Спасибо за свободу всем ветеранам». Мы хотим пожелать долголетия и мы хотим каждый год дарить им цветы. Очень ценим, что они у нас есть и желаем им действительно здоровья. Враження, емоції, як, як коли ви дізналися про перемогу? О, це таке враження було, що трудно описати. Це щастя було людей. Зкінчилась війна, люди здохнули, перестали бомбити нас. З кожним роком ми жили все краще і краще. І дай Боже, щоб так воно і було. Мне 92 года. Мы, чтобы все ветераны, чтобы еще чувствовали себя хорошо, жили, держались как можно больше. Почему? Да потому что вот приходят люди. Приятно то, что они не забываются. Они приходят и поздравляют. Вот что хорошо. Этот день Победы. Порохом пропал. ною на висках Это радость со слезами на глазах День победы, день победы, день победы Долгих лет жизни и крепкого здоровья. Это главное, чтобы я вдруг и вдруг отжила. Я уверен, что вы спасли очень много жизней на фронте. Ой, спасибо. Я очень много спасла раненых на поле боя. Очень. 120 вынесла только с оружием. Более тысячи оказала помощь. В кабинете Гитлера была. когда с нами в ну, было дать отдать танкистам. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы. Порогом, Здоровья. Здоровья, и я как представитель молодежи хочу поблагодарить всех ветеранов э, за то, что они сделали. Потому что если бы не они, я бы сейчас здесь не стояла, как и вы. Поэтому огромное им спасибо и пусть они поживут как можно дольше. Потому что их осталось, к сожалению, очень-очень мало. Большое вам спасибо, дорогие ветераны. Хотелось бы сказать большое спасибо тем, кто дал нам э, возможность на сегодняшний день э, радоваться жизни. Спасибо. Спасибо за жизнь!